Сегодня я проснулась со страшной болью в горле, и мы подумали, а не поехать ли нам в Лигурию для того, чтобы подышать свежим морским воздухом. И вот мы припарковали машину в лас взяли билеты на электричку и поехали в чинку -Терре. терре в переводе с итальянского языка означает «пять земель». Это пять маленьких приморских селений, которые расположены на небольшом расстоянии друг от друга. Путешествие на машине по этой части побережья сопряжено с огромными неудобствами, поэтому удобной альтернативой является локальная электричка. Железная дорога пересекает все пять вышеуказанных селений. Наше путешествие мы начали с самого северного селения под названием Монтероссо. Одной из самых узнаваемых его достопримечательностей является огромная статуя Нептуна, могущественный бог морей и потоков, держит на своих плечах гигантскую раковину. Над морем возвышается башня Аурора, построенная в XVI веке Генойской республикой в целях защиты от участившихся набегов пиратов Сарацин. На узких улочках Монтероссо вы найдете многочисленные уютные ресторанчики и сувенирные лавки, как и в любом другом приморском городке. Церковь Иоанна Крестителя была построена между XIII и XIV веками. Ее скромный фасад украшает окно розетка, вырезанная из белого мрамора. В лунете над входом сохранилась фреска, изображающая крещение Иисуса. Это трехнефная базилика, выполненная из белого и зеленого мрамора в стиле так называемой генуэзской готики. Дальше мы направились в близлежащую Вернацию, которая по праву считается самой очаровательной из наших пяти райских земель. Главной достопримечательностью Вернации является церковь Санта Маргерита. По некоторым источникам, первое религиозное сооружение на этом месте было возведено в XI или XII веке в романском стиле. Между XVI и XVII веками церковь была сильно увеличена, но, к сожалению, потеряла свой первоначальный фасад. Из ее окон открывается потрясающий вид на море. Узкие улочки вернаться с ее разноцветными домиками располагают к неспешным прогулкам. Бокал местного вина с красивым названием Шакетра поможет вам лучше прочувствовать атмосферу этого райского уголка. Курнилья – это единственная деревенька, которая гнездится на скале высотой около 90 метров. Туда ведут 382 ступени, которые по причине плохого самочувствия мне не хотелось преодолевать, и мы прямиком отправились в романтическую моноролу. Моноролы вместе с Рио куда мы отправимся чуть позже, составляют одну коммуну. Но как уж повелось из древли, они соединены не только административно, их соединяет еще и романтическая история в духе великого Шекспира. Когда-то давно Моноролы и Рио Маджоры враждовали между собой. Монорольцам очень не повезло, у них не было воды, и они с завистью наблюдали, как жители Рио купались и набирали воду из чистого источника, избыточные потоки которого выливались в бесконечное синее море. Такая несправедливость не только печалила их сердца, но и заставляла темными ночами красться по козьим тропам, чтобы тайком набрать себе воды. А бравые парни из рио отчаянно защищали свой живительный источник. И не было бы конца этой жестокой войне, если бы однажды готовый к активной защите моноролец не увидел купающуюся в ручье восхитительную нимфу из враждующей деревни. Они крепко полюбили друг друга, и скоро эта любовь стала сказываться на стройном стане нашей Джульетты. Родители возмутило это обстоятельство, и они заперли бедную девушку на ключ, но ей удалось бежать. Быстрее ветра она бежала навстречу своему возлюбленному. Запыхавшаяся бросилась она в объятия своего ромео. Они не удержали равновесия и сорвались со скалы в бурное бурное море. На утро тело Рио-Маджорской девушки прибило к берегам Монаролы, а тело монорольского парня к берегам Рио-Маджоры. Жители вышеуказанных селений сочли это за знак свыше и с тех пор живут в мире согласии. А тропа, по которой спешили на свидание наши герои, стала называться Виа де Море – дорога любви.